Добрый вечер. Приехали на ВДНХ. Сестра говорит, так, да, камин хочу. Иди сюда, сказали вправо. И говорит, я говорю, давайте через час закроется магазин, скажите нам. Вот они камины. Сеструха хочет камин. И говорит, хочу камин. Я говорю, хочешь, поехали купим камин. Вон сейчас девчонки нам все расскажут. Смотри, какие красивые цветы. Всякие разные. Какой богатый камин. Ой. Смотрите, ребята, какие камины. Хочу камин, и все. Я говорю, хочешь? Поехала и купила. И будешь наслаждаться. Ой, вот это какой нарядный. У кого что? Кто-то обувь покупает вторую детям, а кто-то камины хочет. Ой, смотрите, какие красивые. О, такой вот. А что ты светлый хочешь? Какую цену? О, видишь? Вот такие вот. Красота. Всякие разные. Такие. Ой, какой красивушный, да? Какая цена? Окончательно. Ой, вот это вот я тебе что говорила сегодня, Свет? Если в твой пенопластовый воткнуть, и вот так деревяшки. Вот так. Да, говорила, если тебе отдельно в твой пенопластовый купить, но он будет, как это, что-то делать надо с пенопластовой этой твоей крышкой, и чтобы вот так вот туда как бы деревяшки натолкать. И будет... Почем? Это 58. Вот это обалденный, вот из всех. Вот такие мне не нравятся. Нет, вот тот вот прямо вообще шикарный. Вот этот вот нарядный, но это дорогой, наверное. У нее пенопластовая эта крышечка беленькая есть. Она хотела портал. Она хотела вовнутрь вот такую штучку. Я говорю, ты понимаешь, оно смотрится. Это дорогая, и это сверху пенопласт. Его надо как-то художника приглашать, чтобы разрисовал и пенопластом дышать. Нафига им дышать-то? Так что это, вот это мне нравится, Свет. Ну, дорогущий, наверное. Смотри, какой. Богато смотрится. Очень богато. Ой, какая красота здесь стоит. Что это такое? И Сухов. Теплов и Сухов. Это из этих, из запчастей самогонных аппаратов, что ли? Я не знаю, что это такое. Такую сделали обалденную штучку. Но это все для бани. Для бани. Мы по банным отделам с вами ходили. Здесь и ванные такие. О, какое яйцо. Огроменное. Как яйцо в ванну. Такая. Всякие разные. Говорю, захотела, купи, ради бога. Но это дровяной камин. Вот это, да, как для тепла. Свет, иди сюда, Света! Вот она хотела вот такую штуку в свою пенопластину вставить. Вот это великоватое, мне кажется. Если даже так просто поставить нарядно, мне кажется, смотрится. Такой вот малюсенький, красивенький. А это вот дровяной, что ли, скорее всего. Потому что с этим, ну, в квартиру же ты дровяной не поставишь. Это же жароопасно. О, такой с этим. Красота. Позову-ка ее. Мне кажется, даже если из кирпича дома выложить и вот эту штучку вставить, будет дешевле.
Хотя, если готовы уже, мне кажется, лучше. Чё, нет? Короче, остановились на этом вроде. Ну и самые удивительные вещи, когда детские рисунки вот так вот украшают вот эти вот торговые центры. Прямо прелесть. Гармония. Рисуют. Вот вроде такие мазки, да, какая-то такая радует глаз. Это, конечно, каля-баля какая-то, как букет цветов. Очень огромный. Тоже вот интересные напевы. Я не понимаю этот, как говорится, этих картин, но глаз радует, честно говоря. Птички. Кто найдет здесь птичек? Сколько их здесь? Я вижу. Ох! 1, 2, 3. 3 вижу птички. Ой, вот это вот интересно. Это ляпистая, больно. А, это мужчина рисует, а я говорю, дети. Вот он, художник этой красоты. Вот это вот очень мне понравилось. Интересно. Ну, я не знаю, как называется этот стиль рисования, но тем не менее очень даже симпатично. Ой, ребята, здесь по соседству-то, смотрите, какие со смолы и дерева. Обалдеть, столешница какая. От цены тоже обалдеть. Ну, Свет, говорю, какая столешница, говорю, обалденная. От цены, говорю, тоже обалдеть. 102 тысячи столешниц. Можно, иду. Сейчас покажу. Добрый вечер, красоту вашу. Ребят, на улицу-то вышли, выбрали этот белый камин. Пошла оплачивать. О, какая интересная вещь. Камушками заложили. Обезьянка, вот такой шарик. Вот такой каменный двор. Ну, это рекламируют камни, я так понимаю. Такие вазоны обалденные. Вместо пепельниц люди их используют. Вот такие мне заборы нравятся. Я хотела за мангалом, где вот черную малину вырезали. Славе говорю, давай решетку, говорю, вот такую сделаем и туда камнями заложим. И не будет тогда мангал задувать. Он говорит, тогда будет все в этом. Такая вот. Что это такое, я не очень понимаю. Пепельница, что ли? Что это? Ребята, что это? Ну-ка, умные люди, расскажите. А, ничего вам не видно. Такая печурка. Обалденная. Мангальную зону. Ой, не видно вам. Попробуй фару включить. Нет, не получается. Что-то свет не включить. Ну, вот это-то понятное дело. Жарим. Толстое горлышко. Даже стол вот такой вот. Манометры. А, не видать нифига. А вот это печка. Оттуда что-то надо дрова закладывать, а туда, наверное, рыбку подвешивать. Вот такая красота. Это наш экспо ВДНХ. Здесь вот такие вот магазины. Ну, дорогие магазины, еще из-за этого и накручивают они побольше. Надо же и аренду оправдать, и зарплату получить. О, центр тандыров. Вот тандыр, так тандыр на колесиках. Смотрите, какой он обалденный. О, вот тандыр, так тандыр. Красота. Сейчас везде вот такие лифты в центрах, а мы не покатались. Приехали к старшей сестре, к Марине. После каминной
Я говорю, господи, что это за животное? Сколько ты весишь, Рокси? 8. 8? Но я же говорю лошадь. Офигеть, Рокси, ты лошадь. Ребята, смотрите, какая огроменная котяра. Это вот она меня кусает. Я не люблю Ты таких. отсюда сфоткай. Как Дайте-ка, раз лицо. дайте-ка. Лицо. Не бросишься, придурочная? Зачем нам одна кошка? У нас еще есть. Теодора, это Рокси, да? Да. Рокси, девочка. Ой, такие добрые глаза, не то что у той бомбилы.